Известен нам муж Валаам по хитрым и худым делам. О Боге знал он хорошо, но поступал нехорошо. Мамона, слава и почет свели с беднягой вскоре счет. Он перестал, как прежде, видеть, чтоб издали беду предвидеть. Стал явно с Богом торговаться, престижной цели добиваться. Лукавил в сердце пред Творцом, чтобы смотреться молодцом перед врагами Божье стадо, но угодил в пределы ада. Не мог коварный план свершить, чтобы евреев погубить. Однако в сердце мысль созрела. Она надежду злую грела вернуть другим путем богатство от обеспеченного братства. К себе Валака подозвал, недолго думая, сказал: «Мечом евреев не сразить, попробуй с ними дружно жить, на улицах своих общаться, чтобы сосед мог приобщаться к чужим традициям, богам, и в этом будет счастье вам. Союзы брачные свершайте и сделки смело заключайте. Зовите к идольским столам, трапезам грешным и делам. Они богатством души их прельщайте и потихоньку развращайте. Они жить лихо с вами будут и Бога своего забудут». Хитер был замысел Валаама. Но как ужасна эта драма. Валаки снова к нам приходят, порою в Церкви Божьей бродят, свои услуги предлагают и души верных обольщают. Идти, мол, нужно с миром в ногу и привлечем погибших к Богу. Враг учит, как нам одеваться, традиции мира не чуждаться. Под барабанный бой халдеев мы души приобреть сумеем, твердят сегодня христиане, погрязнув с головой в обмане. Блеск всюду, красота наружна. Заглянуть в сердце, может, нужно. Скорее всего, там сумрак ночи. Но в страстном ослеплении очи словам Писания не внемлют, зато Валаковым приемлют. Живут беспечно, равнодушно. Им в омуте совсем не душно. Грех храм духовный разрушает. Но кто об этом рассуждает? В водовороте мира тонут, хотя порой невольно стонут. Но колесо превратной жизни не может выровнять кривизны. Господь, дай сил врага изгнать и лести противостоять, чтоб обнажить ее пороки. Устали бить мы свои ноги, слепые очи озари и радость свыше подари. Нам отвратителен Валак, он древний змей и лютый враг. За помощью к тебе идем. Будь нашим другом и вождем. Аминь.